Ерина Мария, 15 лет, МУ СОШ номер 5 города Всеволожска. Константин Симонов. Ты помнишь Алёше дороги Смоленщины? Посвящено событиям Великой Отечественной войны. Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав как детей от дождя их груди. Как слезы они вытирали украдкую, как вслед нам шептали «Господь вас храни!» И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами измеренный чаще, чем верстами, шел тракт, на пригорках скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждую русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога неверящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с крестами простыми их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенскую дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезою и с песнею женскую впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Борисовым? По мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике плисовом, как насмерть весь в белом одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их? Но горе, поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: «Родимые, покуда идите, мы вас подождем. Мы вас подождем, говорили нам пажити. Мы вас подождем, говорили леса». Ты знаешь, Алёша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожарища, на русской земле раскидав позади, на наших глазах умирали товарищи, по-русски рубаху рванув на груди. Нас пули с тобой пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть мне завещано, за то, что русская мать нас на свет родила, что в бой провожая нас, русская женщина по-русски три раза меня обняла.